Всем привет. Сегодня мы поговорим, почему я так долго не выпускал видосы. Да, ну было такое же, еще два месяца назад, четыре месяца назад, пять месяцев назад, пять месяцев, ну да. Я выпускал видосы, но не бывает. Микрофонный робит, бывает вообще тихий микрофон, ну типа вот так. Я то хотела запускать видосы, все-таки снимать, но, блин. Такие случилось ну короче я играю в кс 16 6 там там я рублю мне лень снимать видо да ну все хоть я буду уже по части снимать у туда мне микрофона не было тут вот этих видов, у мне микрофона не было ну короче сегодня у нас есть микрофон и я буду снимать видо да мышки мне нету очень скоро буду же снимать про другие игры там Майнкрафт мы не лагаем. Компьютер, да, уже старенький. Ну, при этом, потом. Да, мне канал, да, мало, мало, мало кто подписался, 4 подписчика. Я буду рекламу делать, только не заре, не сегодня. Сегодня буду больше видосов снимать, потому что я, да, только мне выпустено, 4 подписчика уже идет онлайн, пусть там про набирать по 6, 6 пригодил, по 4, по 6, по 7, по 9 бывает, нормально. Ну, скоро я буду выпускать, уже стримы выходить будут, но ну, только не заряд а десь через месяц один, десь так. Когда у меня короче мышка будет, тогда то, я буду уже стримы выпускать по разных, по разных там, программах, там по куда 1.6, когда то буду снимать про Майн, да, я понял вот этот видос, вот эту, ну я тут уже не играю, да, когда-то игра. Так, ну все, кого я дивлюсь там майнеоса, и Иви, вин, дивлюсь, фази пиза, Маша и Ведмедь, это не я дивлюсь, Маша Ведмедь. Ну и, короче, багато таких. Живой футбол, Кентус. Кентус, что такое Кентус? А, он 4. На КС 1.6 выпускает. Ну, топ человек. Литвина, Майнкрафт, Нюки, Моя, Домера, Пашалям, Сажу Крафт, КТВ, Юркот, Живой футбол, Ковалинку, Кино Хайп. Ну, короче, это на рекламе этой канал, Я вам покажу, куда я дивлюсь. Да, Дискорд будет в ссылке в описании кино. Если хочется заходить, можете не заходить. Ну, короче, на ваш выбор. Я вас не заставляю. Так, ну мы сегодня поигра... подивимся. Да, как же набрать вот этих подписчиков. Не рекламировать, а просто набрать. Теперь мы заходим на любой канал, там на вот этот хай зайдем. Как бесплатно скачать Майнкрафт на iPhone. Когда зашли на канал, сразу заходите на самое популярное видео, да. Ну, желательно, чтобы было больше подписчиков, но меньше комментариев. Так вот больше найдут. Так, давайте, ну давайте там зайдем на... Ну давайте там где вот эту бесплатно на iPhone. Сразу же выключаем. И дверь. Что будем писать? В описании я ссылки на... Я вам в описании все дам, что писать. Да. Дверь, пишем. Пишем, захочете на канал, пожалуйста, подпишись, пишется, подпишится подпи. Не, так у Google сама сева мама. Ну и все, дальше. Вы это купируете? Купируете. Вы это купируете? Дальше вы это все купируете? Купируете. И, в, и вставляете в, в любые ролики. Так, ну, да, давай туда юки надо идти. Тут 900 юки. Так, молодцы. Ну хорошо, знает. Да, Так. О, у, да, вот, присмотрю. Да. Ой, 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 Так, давай ой, Так, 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 ну давай там. Так, давай ты побачим. Все, давай ты. И, и вставляем такие самые. Да, да, да. У Коса мы красивая мама, тут на меня подпишется, пожалуйста и тут вставляет... дальше мы заходим на вот это видео рандомное. это хочется на рандомный видео это не реклама если чё. так ну можете даже и подписаться на него ага, вот так делаем все давайте ай ну и давайте еще на фанзи да и давайте еще на фанзи бамбарам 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 так. Так, ну давайте. Я потом побачу. Я забыл на три мелочи, там проекта игроков на 4. Майнкрафт на реале вот. О, домер всем. Так, подпишется, пожи. Все. О, домер грифер Ну все, это первый способ. Вы ставите везде богатом. Я не буду рекламировать. Дальше, еще есть способ. Вы заходите. Вы создаете любые. вещи можете просто, как я, создавать видео. И у вас будет подписываться. Интереснее создавать видео. Да, создавать интро, анимации Майнкрафт. Вот такие. Ну там, або рубить там, э, там, пришли, пришли до какого человека, и там Аида, або Фанди, там, ну короче, любого ютубера там смешные моменты там ну короче любого ютубера смешные моменты то да, и все можно и так так будет легче вам и ну и снимать дропер для взрослых ну короче так если хоть если вам помог то поставьте лайк подпишитесь на канал я буду снимать больше роликов но мы за ну мы заря переходим ну типа на другую тему и это будет и то Заря, поджечь так делаем вот так. Конечно, что стоян пришел перебиваю, но вот этот канал мне очень нравится. Я рекомендую на него подписаться. Вы просто делаете. Вы нажимаете на красную кнопочку и нажимаете на колокольчик. И если вы подпишете на всех игроков, я буду, если вы на все, поставите лайк на все его видео, я буду разыгрывать на стримах модератор и кто если посмотрю, что человек, который подписался на него, поставил колокольчик, посмотрю все видео, поставил на всех видео лайк, ну и сделал все, то я ему выдам модератора на моем стриме. Да, человек хорошо снимает. У него есть собственный сервис. Да, и он хорошо снимает, бывает даже дролит. Ну, он снимает про Майнкрафт. Кому нравится Майнкрафт? то подпишите на него. У него 1 миллион подписчиков. Нормально подписчиков. Я хочу ему поднять. То я рекомендую этот канал. Я хочу ему хотя бы добить 1 миллион. Ну, и хотя бы 20 тысяч. Чтобы на него подписалось. Бачите, он снимает там бан, получил бан, 24 часа горы только да. Ну и короче, он хороший ютубер. Заходите на его сервер, ссылку в описании. на его канал я оставлю ссылку в описании. Да, можете заходить, подписываться. Ну, а я буду... А теперь... Ну, я организую другой канал, и все. Я иду снимать другие видос. Давайте, будет два видоса за сегодня. Вообще, рекомендую Нюкима. Он тоже снимает про Майнкрафт. Очень интересные ролики. Снимает про... Один -одино -одиночка, одиночка, Очень хорошо снимает. Можно сказать, реалистично. Да, мне он, очень нравится его вид. Я его с ним и дивлюсь сейчас початку. Я на него подписан. поставлю коля кол... колокольчик. Я буду в этих словах. Но я его хочу поднять хотя бы 1 миллион. И тут, чтобы было 60. <certeza> <rubbing firemen> он хороший тоже снимает. Да, канал Нюкима. Он снимает про тебя одиночку. Бывает, то он снимал еще про еще одного человека. Я забыл про что он еще снимал. Ну да, короче, так. Вот Под то подписывайтесь. Думаю, что я хочу. Ну, я думаю, что он будет тоже хорошим ютубером. Ну, а я пошел снимать другие видосы. Давайте еще, давайте еще до 10 минут. Дальше я крякаю бандикам и снимаю уже больше минут. Уже снимаю про другое. Так, ну давайте еще один канал про прореклами... рекламирую и иду. Игорь Кот. Он снимает тоже хорошо. Снима... Он хороший человек, снимает как заработать больше, Как